Мы начинаем. И на сцене артист, который без преувеличения влюбил в себя всю Украину. Отто Немсадзе. Сегодня он споет один из самых известных в мире романсов на стихи украинского поэта Евгена Гребинки. И, как всегда, будут гореть невиданным огнем очи черные. Все Четыре тренеры повернулись. Это, это, самое хорошее, наверное, чувство внутри. Забиваешь все и начинаешь новую жизнь. Я эту группу уже слушаю вроде 6 лет. И эта музыка для меня просто супер. И поэтому я выбрал Вакарчука. Я вас не отдам. Я тоже там да, поеду. Я много что научиться от него. Да я не думаю, что я был любимчик был Вакарчука там в команде. Тирачики в Які мені в ньому подобається, їх неможливо навчитися. нього або, або нема. У нього є річ, яку я шукав, яка достойна, на мою думку, фіналіста моєї команди. От невероятно талантливий парень, харизматичний і Тарас це это відкриття цього конкурсу. Я не проти Грузії. Просто хотілося напевно, щоб обирали серед тих людей, які живуть в Україні. Це країна, яка найближча після Грузії для мене. Народу у нас дуже дружні. І uh, поэтому я прийшов здесь, чтобы в моєму творчестве узнал Украину. Якщо ми живемо в європейській країні, якщо свій чужий не буде мати значення, хто то переможе. Отарнебцадзе 118. В жизни я думаю, что невозможно нічого. Все хорошо, потом будут, будут там решать, зрители. Я не там без боя. Отто Немсадзе.